Друзья, приготовьтесь удивиться. Сегодня мы поговорим о природном средстве, которому доверяли многие поколения родителей. Речь пойдет о барсучьем жире, уникальном веществе, которое издавна используется для борьбы с кашлем. Добываемый в начале зимы, барсучий жир содержит множество полезных компонентов. Богатый органическими кислотами, противовоспалительными веществами и омега-жирными кислотами, он укрепляет иммунитет и улучшает кровообращение. Чаще всего барсучий жир применяется для детей наружно. Растирайте им спинку, ступни и грудную клетку. Для усиления эффекта можно смешать его с эфирными маслами, например, лаванды или эвкалипта. Малышам до 3 лет достаточно одного применения перед сном. Деткам постарше можно использовать жир чаще. Но прежде чем начать лечение, обязательно проведите тест на чувствительность. Нанесите капельку жира на запястье и понаблюдайте в течение 15 минут. Детям до 3 лет барсучий жир внутрь давать не рекомендуется, а для более старшего возраста обязательно проконсультируйтесь с врачом о правильной дозировке. Помните, что у некоторых детей может быть аллергия на барсучий жир, поэтому начинайте с малого и внимательно следите за реакцией. Если вашему ребенку не нравится вкус или запах, не расстраивайтесь, существует множество других эффективных методов лечения. Берегите здоровье своих малышей и выбирайте безопасные, проверенные временем средства.